эфире «Итоги дня», в студии Марфирина Алексеева. Коротко об основных темах. Экстренные службы Якутии готовы к пропуску весеннего половодья Якутии. Расскажем о состояниях рек в республике. В состав Координационного совета должны входить максимум предпринимателей и не более 25% представителей органов власти. О поручениях главы республики в сфере туризма и предпринимательства. Состоялось торжественное мероприятие памяти известного журналиста, героя Великой Отечественной войны, героя Советского Союза Николая Кондакова. Кто получил премию главы Якутии в этом году? Поселок Батагай стал хозяином игр «Дети Азии» на один день. В Верхоянский район прибыл главный символ самого ожидаемого спортивного события в Якутии. В это воскресенье будет известна самая танцевальная пара Якутии. Завершается телевизионный проект «Танцуй». Для обеспечения безопасного пропуска весеннего половодья в Ленский район вылетела межведомственная оперативная группа Главного управления МЧС России по республике. Также на территории Амгинского района с 29 апреля работает оперативная группа АМГА. Основной целью специалистов является координация действий органов управления, сил и средств в зонах возможного возникновения чрезвычайных ситуаций. Вскрытие реки Лены на границе с республикой ожидается 4-5 мая, у города Ленск 6-8 мая, на территории Алекминского района 10-11 мая, возле населенных пунктов Покровск, Кангаласы и города Якутск 14-16 мая. На сегодняшний день хочу сказать, что оперативные группы полностью готовы. Прошли обучение, имеется специальное оборудование для оказания помощи населению. Также завтра, 4 апреля, планируется работа еще одной оперативной группы по реке Алдан. Завтра они выдвигаются и будут уже располагаться в городе Алдан и мониторить паводковую обстановку по реке Алдан. На заторопашных участках имеется создан запас взрывчатых веществ в объеме 25 тонн. Имеется также в составе оперативных групп команда взрывников, которые также прошли обучение и готовы к выполнению задач по проведению взрывных работ на затороопасных участках. Все противопаводковые и превентивные мероприятия выполняются в соответствии с планами. В общем, силы к реагированию на период весеннего половодья 2024 года готовы. Наступающее потепление означает лишь одно – скорое приближение паводков. Река Лена с Иркутской области идет к границам Якутии. Расстояние от нижней кромки ледохода до границы с республикой 216 километров. Экстренные службы Якутии готовы к пропуску весеннего половодья Якутии. Подробнее о состоянии реки смотрите в сюжете далее. В ближайшие 2 суток ожидается вскрытие реки в пределах Ленского района. В последующие дни продолжение повышения уровня воды с интенсивностью от 5 до 25 сантиметров за сутки. Помимо этого, на отдельных участках уже отмечается вода на льду. 2 мая в 12 часов дня в верхнем течении реки Нюя у гидропоста Камака Ленского района уже начался ледоход. Это на 8 суток раньше нормы. По реке Алдан суточный подъем уровня воды составляет от 5 до 25 сантиметров. В пределах Усманского района уже отмечается закраина. Затороопасные участки уже известны экстренным службам. К ним относятся Ленский, Алекминский, Хангаласский, Намский районы и город Якутск. По словам начальника службы спасения Якутии, на особо опасных участках в случае возникновения затора экстренные службы готовы к проведению подрывных работ. Мы затороопасные участки знаем, и в связи с этим сегодня служба спасения готов совместно обществом с ограниченной ответственностью ББК «Удача плюс» провести подрывные работы. Мы следим за ледоходом. С первых уст мы будем знать, каково состояние на местах поселениях. Ну и, конечно, и другая связь тоже есть. Будем вместе сопровождать и работать навстречу и пропуску весеннего половодья Республики Саха-Якутия. Повышение уровня воды в реке происходит в том числе из-за быстрого таяния снега и ледников. Что касается рек севера и северо-востока республики, там сохраняется зимний режим. С 4 мая ожидаем выход на территорию республики теплой воздушной массы
с Западной Сибири, и поэтому воздух начнет прогреваться сначала на западе территории до плюс 13-18, а далее на центральные, распространится это тепло на центральные и южные районы республики. В этот период мы как раз и будем ждать выход активной фазы ледохода на территорию республики. Экстренные службы Якутии готовы к пропуску весеннего половодья. Они прошли командно-штабные учения по отработке вопросов обеспечения безаварийного пропуска паводков, а также защиты населенных пунктов. Александр Сыромятников, Даяна Федорова, Татьяна Филиппова, Аэлита Махно, Якутск. Студенты Якутского сельскохозяйственного техникума осваивают производство сушеного мяса. Благодаря технологии сушки мясо сохраняет все полезные свойства и при этом может храниться длительное время. Первая партия продукции уже отправилась на СВО и будет передана бойцам-якутянам. Подробнее о производстве сушеного мяса расскажет Александр Хавренко. В 2022 году в Якутский сельскохозяйственный техникум одержал победу на федеральном проекте «Профессионалитет» и получил грант на сумму 100 миллионов рублей. Эти деньги пошли в том числе и на обустройство собственного мясного цеха. Было закуплено оборудование для производства полуфабрикатов, и в 2023 году начался выпуск собственной продукции. В 2024 году по инициативе Республиканского управления Госстройжилнадзора на производственной базе техникума решили выпускать сублимированное мясо для участников СВО. Это первая партия, 200 килограмм мяса мы переработали, отправили туда. Посмотрим, какие будут впечатления. Сейчас вот начали работать со второй партией мяса. Ну, думаю, что все у нас совместными усилиями получится. Работа эта будет продолжена по мере поступления сырья. Весь процесс изготовления занимает чуть больше суток. Мясо разделывают, пропускают через мясорубки и выкладывают тонким слоем на специальные поддоны, которые потом на сутки отправляются в специальный сушильный шкаф. После этого мясо вакуумируют, и оно готово для употребления и перевозки. Ну, это мясо хранится, полгода это свободно, да. И это обычно вот, когда вакуум нарушают, когда вяленые вакуумируют, да, то там при вскрытии вакуума 3-4 дня. А этот у нас сушеный, его скроешь, он еще дальше сушится, и ничего с ним не происходит. Из него можно потом суп варить, и он как обыкновенный суп получается. Первыми якутское сушеное мясо попробовали представители отряда «Ботур». Представителям тоже «Ботура» тоже попробовали, им очень понравилось. Мы на днях тоже 200 штук отправили добровольческому отряду «Ботур», и Новоазовск тоже 600 штук. И планируем тоже сегодня доставить дополнительно 200 штук, и ближе к 9 мая тоже планируем где-то 500-600 штук. На базе техникума работает и получает знания Николай Кураев, участник СВО. После ранения Николай вернулся в Якутию и планирует открыть собственное дело – цех по переработке мяса. Ему, как человеку, прошедшему окопы, новинка сельхозтехникума пришлась по душе. Очень хорошо, тем более вот эта вакуумная упаковка, она везде удобна вот, для солдат. И она, главное, долгого хранения, она как будто, можно сказать, как раз для солдата. На передовой там экстремальные условия, поэтому она очень удобна. Вот, в карман можно носить. И главное, она вот эта вакуумная упаковка, она вот не теряет свой вот, витаминное качество. И она маленькая, удобная, если можно, универсальная. Можно суп сварить, второе сделать. Для производства сушеного мяса используется местная продукция. В нем нет никаких консервантов и ГМО. И самое главное, что производится оно с уважением и заботой о бойцах, которым оно предназначается. Александр Хавренко, Семен Семенов, Якутск. Вопросы взаимодействия предпринимательского сообщества с органами власти региона в целях разрешения проблем малого и среднего бизнеса обсудили на встрече главы Якутии с заместителем председателя Совета, председателем отделения деловой России Ириной Котенко. По словам главы Якутии, в состав Координационного совета должны входить максимум предпринимателей и не более 25% представителей органов власти. Айсен Николаев поручил Совету в мае текущего года обсудить реализацию программы по развитию предпринимательства и туризма в республике. Особое внимание обратить на законопроект, регламентирующий оценку регулирующего воздействия.
Глава особое внимание уделил работе, постоянной работе Координационного совета. И, в принципе, сделал замечание, что не стоит ждать и надеяться, что руководитель будет главы, а больше делать упор на разрешение проблем с самими предпринимателями вкупе с правительством и другими министерствами. Очень мудрое и правильное замечание. Менее 2 месяцев осталось до начала приемной кампании абитуриентов по программам бакалавриата и специалитета. Документы, как и прежде, могут подавать как выпускники школ, так и те, кто окончил колледжи и техникумы. Тему продолжит Тимур Калмогоров. Поступление на СПО – один из жизненных выборов для любого школьника. Окончание данного вида образования включает в себя больше прикладных тем по направлению, а также предоставляет студенту возможность сразу же поступить на хорошую работу. Но для дальнейшего карьерного роста нужно получить высшее образование. После окончания СПО у меня стоял выбор – пойти учиться, либо работать по специальности. И подумала то, что учиться мне будет более выгодно, поэтому я поступила в СУФУ. Условия поступления по программам бакалавриата и специалитета для школьников и студентов СПО остаются такими же. Результаты ЕГЭ или сдача вступительных экзаменов. Выпускникам СПО необходимо сдать лишь вступительный по русскому языку и 1 или несколько предметов по профильному направлению. Перед сдачей испытаний они могут посетить консультации преподавателей университета. Те, кто поступают после ЕГЭ, у них, конечно же, все зависит от количества баллов, да, как они ЕГЭ сдадут. А вот вступительные испытания можно еще подготовиться более-менее. То есть мы сами готовим своих СПОшников, абитуриентов после СПО, которые к нам собираются поступать. Мы их готовим за неделю до тестирования, и потом они уже проходят само вступительные испытания. При поступлении в ВУЗ выпускнику СПО важно учитывать несколько факторов, таких как направление, сильный педагогический состав, образовательный процесс и хорошую материально-техническую базу. Студенты, выпускники, у нас обучаются много выпускников СПО, и преимущество заключается в том, что они имеют уже базовое образование, да, и, соответственно, им легче продолжить обучение и как на производственной, часть по части, да, то есть проходить практику и так далее. С этой точки зрения им, конечно, легче всего это дается. В этом году в республике в высших учебных заведениях выделено большое количество бюджетных мест, в том числе в СВФУ порядка 4000. На программы бакалавриата и специалитета университет примет свыше 3000 абитуриентов. Тимур Калмогоров, Иван Саракоумов, Якутск. Обладателем премии главы Якутии в области телерадиожурналистики стал Олег Колесов. По традиции, в преддверии Дня Победы и Дня радио состоялось торжественное мероприятие, посвященное памяти известного журналиста, героя Великой Отечественной войны, героя Советского Союза Николая Кондакова. Премию главы Якутии имени выдающегося якутянина присудили директору дирекции телевидения НВК «Саха» Олегу Колесову. В мероприятии приняли участие члены правительства республики, журналисты и ветераны отрасли. После награждения почетных работников участники церемонии возложили гирлянды и цветы к памятнику воину-журналисту Николаю Кондакову. И был направлен в артиллерийский... Сегодня мы собрались на сквере у памятника Героя Советского Союза Николая Алексеевича Кондакова. И мы вдвойне рады тем, что эту награду получил наш коллега Олег Егорович Колесов. Это действительно награда, которая очень ценится среди журналистов. И я считаю, что это действительно награда нашла своего героя. Каждый житель Ленска относится к ней с глубоким почтением и уважением. А это может быть для педагога ценнее, чем долгая память учеников. Рима Васильева заслужила память любовью к детям, преданностью к делу и честным отношением к профессии. Те, кто учился у нее, говорят, это самый лучший учитель. Рима Михайловна – педагог с полувековым стажем. Всю свою жизнь она посвятила ученикам, воспитав не одно поколение. В прошлом году она отметила свой 90-летний юбилей. Родилась в Иркутской области. Когда была ребенком, родители переехали в Якутск. Там девушка окончила университет, получила специальность учителя истории. И в 1957 году по направлению Министерства просвещения Рима Михайловна переехала в поселок Мухтуя. Устроилась в первую школу, тогда она была единственной учителем истории и обществознания. Отработала сначала в первой Мухтуйской школе 11 лет, а
потом, представляете, 40 лет жизни она отдала нашей 4-й школе. Она стояла у самых истоков зарождения этой школы. И благодаря педагогам, таким как Рима Михайловна, были заложены основы, фундамент облика этой школы. Со своими учениками Рима Михайловна всегда была вместе. Ходила в походы, проводили различные внеклассные мероприятия, военные сборы. Выезжали на экскурсию, посещали исторические места России. В Калининграде была на большой экскурсии. У нас в нашем городе была такие экскурсии организовывались. Смоленск, Минск. Мы в Бресте были. Мы были в Хатыни. Мы же друзьями были. Моя нога была на польской территории. Вела уроки, занималась классным руководством и домашниками одновременно. Всех своих учеников до сих пор педагог помнит поименно. Выпускники часто приходят в гости к Риме Михайловне. Много разговаривают, делятся новостями. Годы трудовой деятельности, проведенные со школьниками, заслуженный учитель вспоминает с особым теплом. Или я любила ребят, или я свою профессию любила. Вы знаете, я историю любила. Я к истории капитально работала, я готовилась специально к истории. Я в то время рассказывала детям очень много. Много знала баллад, всяких стихотворений. Рассказывала. Наверное, им запоминалось, что ли, это лучше. Валериан Рыбкин – один из первых учеников Римы Михайловны. Сегодня ему 85. Он хорошо помнит, когда к ним в класс первый раз вошла молодой педагог Рима Васильева. Все эти годы бывший ученик и педагог поддерживают связь. Мы как только с ней встречаемся, конечно, обнимаемся, вспоминаем. И где бы мы бы с ней бы не участвовали в мероприятиях, обязательно я рассказываю, вот мне уже 80 с лишним лет, убеленный сединой, а в зале сидит человек, у которого я учился. Я говорю: Рима Михайловна, встаньте и посмотрите на своего ученика. Она, конечно, смеется. Я у ней учился в 10 классе. Она нас выпустила, историю вела у нас. Общий педагогический стаж Римы Васильевой составляет 51 год. С 2007 года она находится на заслуженном отдыхе. Несмотря на почтенный возраст, ведет активный образ жизни, занимается общественными делами, скандинавской ходьбой, участвует в патриотическом воспитании молодежи и все так же любит жизнь в свои 90. Светлана Балеева, Виталий Андреев, Ленск. Православные верующие отметят главный церковный праздник – Пасху. Светлое Христово воскресенье. У православных заканчивается пост, и уже совсем скоро столы украсят пасхальными угощениями. В какую сумму обойдется накрыть праздничный стол, узнавала наша съемочная группа. Светлый праздник Пасхи для верующих самый радостный и долгожданный. Позади Великий пост. Праздничный день достаточно встретить осознанно, с миром в душе и, конечно, собрать семью за накрытым столом. Мы планируем купить куличи, яйца, красиво там сделать, как всегда. Ну и пару салатиков, там еще что-нибудь приготовить примерно. Да, все хорошо вроде бы. Понравились цены. Мы хотим взять штучек 5 куличей. Традиционные для великого торжества блюда, пасхальный кулич, творожный десерт, а также яйца остаются главными на Пасху. На прилавках магазинов уже появились не только традиционные блюда, но и специальные наборы, формы для выпекания, наклейки и пищевые красители для яиц. Цены, они у нас варьируются. Вы можете заметить, для удобства покупателей мы сделали куличи разной граммовки, от 100 грамм до 300 грамм, так как и цены не бьют по покупателю. Сколько стоит накрыть праздничный стол? И если говорить о минимальном наборе, куда вошли кулич, десяток яиц, элементы декора и атрибутики, в магазине придется оставить в районе 700 рублей. Однако, если вы идете к кому-то в гости и приходится взять кулич пасхальный с оформлением, то придется оставить еще сверху 300 рублей. В общем счете вы отдадите в районе 1000 рублей. Учитывая возможное увеличение спроса на куриные яйца в связи с предстоящим праздником Пасхи, ФАС России обращает внимание торговых организаций на необходимость сдерживания цен на социально значимые продовольственные товары. Отметим, в настоящее время стоимость куриных яиц в России продолжает снижаться. В пасхальное воскресенье ожидается большая культурная программа. Традиционный крестный ход в полночь, ночная и дневная литургии. Это лишь часть культурной программы, состоящей из порядка 50 мероприятий. У нас по традиции
ночная литургия совершается на 2 языках, на русском, церковнославянском и якутском. Собственно говоря, и вторая в этом году тоже будет на 2 языках. В течение дня совершается освящение пасхальной снеди, этих пасхальных блюд, которые люди Божии приготовили для праздничного стола. Этого дня ждут, к нему готовятся. Удивительный праздник Пасхи. Он объединяет людей, наполняет души радостью и желанием делиться теплом с другими. Даяна Федорова, Семен Семенов, Илья Сыромятников, Якутск. Верхоянский район принял эстафету огня 8-х международных игр «Дети Азии». Сегодня поселок Батагай стал хозяином игр «Дети Азии». На священную землю Верхояния прибыл главный символ самого ожидаемого спортивного события в Якутии – огонь игр. Маршрут эстафеты огня пролегал по центральным улицам поселка, в том числе Амосова, Нагина, Ленина. Первый факел зажег глава поселка Батагай Егор Шестаков. Напомним, эстафета огня пройдет по всем 36 районам Якутии. Протяженность пути около 37 тысяч километров. Финиширует эстафета 26 июня на церемонии открытия игр. С 31 марта 9 пар телевизионного проекта «Танцуй» телеканала «Якутия-24» соревновались за победу в 2 номинациях. Признание жюри и приз зрительских симпатий. Уже в это воскресенье телезрители узнают, кто забрал звание самой танцевальной пары Якутии. Что испытывают танцоры перед важным днем, узнавала Вероника Таюрская. Вот так, сидя за столом, родные Валентина Татариновой и Аввакума Алексеева настраивают пару на финал. Лидеры по зрительскому голосованию уже вовсю готовятся к последнему в этом сезоне выпуску. Как они признались, им грустно расставаться с проектом. Грустно ли расставаться с проектом, так как это последний выпуск будет? Да, есть такое, потому что оно дало очень много знакомых, друзей. И как бы не хочется, как бы это все закончилось так быстро. Я бы хотела пожелать всем участникам, чтобы все продолжали заниматься танцами, не бросали, и что это шоу дало нам очень многое, и все вспоминали это время только с позитивной и с хорошей стороны. Ярко ворвавшись на паркет в крайнем выпуске пара Альберта Никитина и Катерины Платоновой стала одной из номинантов на вылет. Но сами танцоры не унывают и вовсю готовятся к финалу. Они рассказали, как вообще попали на проект. Моей жене написал Михаил Сергеев, предложил поучаствовать. В прошлом году в Винкуле по НВК Саха участвовали, и в первом сезоне участвовали. На меня вышла редактор Юлия и предложила участвовать. И я согласилась. Больше всего, мне кажется, у нас получился бальный танец. Мне тоже. Я предпочитаю бальные танцы. Как отметил Дуалан Цыпангин, проект придал ему уверенности в себе, а также возможность познакомиться с новыми людьми. Для его партнерши Матрёны Ивановой участие в телевизионном проекте стало новым этапом в жизни. Хочу поблагодарить свою старшую медсестру Валентину Александровну. Спасибо вам за поддержку, что помогали нам. Мне все нравится. Познакомилась с другими хореографиями. Они очень сильные и опытные люди. У них есть чему поучиться. Как и прежде, линии для голосования будут открыты во время финального эфира, где все желающие смогут отдать свой голос за одну из 5 танцевальных пар. Вполне возможно, мы допускаем, что, может быть, финалистов у нас будет 2. То есть победа одна, но именно вот прям 2 пары наберут вдруг одинаковое количество голосов. Тогда все равно останется 1 победитель. Настоящий праздник танца подарил телезрителям проект с запоминающимся названием «Танцуй», транслируемый нашим телеканалом на протяжении более месяца. Кто станет королем и королевой танцев этого сезона, узнаем уже в это воскресенье в 19:00. Вероника Таюрская, Илья Сыромятников, Георгий Григорьев, Аэлита Махно, Якутск. Таким увидели уходящий день наши корреспонденты. До новых встреч в эфире.